Привет, друзья! Читаю сегодня для вас свои новые стихи. Могу признаться, ты неуловим для глаз, ушей, объятий, для души. Мы жизнь не упрощаем, усложним. Проблемы невозможно разрешить. Несоответствие везде, во всем, и философии не склеить нас. И между пальцев счастье ручьем, и рушится симпатии каркас. Мелькает кто-то новый впереди, и лик его не хуже в новизне. Мы не стоим в пустыне посреди с тобой. И день пока не потемнел. И на тебе не сбился клином свет. И мною не болеешь больше ты. И померанцев чудный райский цвет для нас, увы, напутственный привет. Он лучше, чем букет из слов пустых.